Наталя Королевська, лідер ОСДП, народний депутат від Батьківщина. Сьогодні гість програми час. Пані Наталя, доброго вечора. Доброго вечора. парламент починає роботу. А ви говорите про те, що уряд має звітувати перед Верховною Радою. Що хочете почути? Дякую за запитання. В першу чергу, наше завдання на цю сесію це резолюція паре освобождення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка і всіх політичних заключених, тому без… Решение этого вопроса, двигаться дальше, говорить о каких-то демократических процессах в Украине абсолютно бесполезно. И мы наладим жесткий план и жесткий контроль выполнения резолюции Рады Европы. Второй вопрос, который также очень важен, это защита наших людей от экономических репрессий. Сегодня вся экономика Украины как пороховая бочка, и взорваться она может в каждую минуту. И мы видим рост цен, рост тарифов, сумасшедшие антисоциальные нормы, которые подтвердил Конституционный суд, и полный развал внутри промышленности, малого бизнеса и бесполезность, неадекватность, непонимание правительства то, что они сегодня творят. Поэтому, как говорится, рыба гниет с головы. И нужно четко и ясно обозначить. Сегодня правительство, премьер является угрозой для экономической стабильности в стране. И я уже подготовила письмо завтра на секретариат Верховной Рады, где мы будем собирать 150 подписей народных депутатов, чтобы поставить вопрос о в отчете правительства и поставить вопрос на голосование о э, снятии данного правительства, потому что ждать выборов ждать осени сегодня нет возможности. Экономика этого не выдержит. Вы говорите сейчас про полностью про отставку кабинетов министров. Че прогнозуете, что будут перестановки у владном эшелоне? И если так, то какие самые? Знаете, от перемены мест слагаемых сумма не поменяется. И от того, что там тут точечно будут кого-то менять, результата не будет. Они не предложили антикризисный план, они занимаются сегодня манипуляциями общественного мнения, и поэтому какие-то точечные перемены не дадут результата. Сейчас должна быть отставка правительства, оппозиция должна объединиться над разработкой единого экономического плана развития страны, и осенью мы должны добиться 300 голосов в парламенте. Прийняття закону об імпічменті і серйозних кардинальних перемен осінню этого року. Якщо не станеться відставки, не станеться звіту уряду в парламенті, які дії буде пропонувати і застосовувати опозиція? Ми побачимо блокування Трибуни парламенту? Ми будемо приймати всі можливі действия. И обращение к общественным организациям. И я подписала манифест с общественными лидерами, афганцами, чернобыльцами, предпринимателями, для того, чтобы сегодня политики и общество объединились и смогли выступать единым фронтом. Нам ждать дальше нечего. На тижні у нинішнього повноваженого справ людини закінчується повноваження. Завтра омбудсмен звітуватиме перед депутатами і вже розгортається дискусія, хто наступний може бути гідним посісти це місце. Зі слів Миколи Томенка складається враження, що опозиція самоусунулася від цього процесу. Ми не вимагаємо права опозиції на свою кантуру. Ми вимагаємо, виважаємо, щоб це було правильно. Право Громадянського суспільства і правозахисних організацій на висунення кандидата хай змінюється влада чи опозиція, але захищати права людини повинна бути особа, яка має авторитет в громадянському суспільстві і серед серед правозахисних організацій. Чи погоджуєтеся ви з Томенком? Чи дійсно опозиція не вимагає не відстоїє право подавати кандидатуру на омбудсмена? Сьогодні ми обсуждали цей вопрос на комітеті за диктатурі і прийшли к мнению провести встрічі, провести переговори з господином Захаровим і при пані ситуації предлагати цього чоловіка. Наскільки на вашу думку сьогодні опозиція взагалі здатна до реального об'єднання? Якщо навіть у блоці Юлії Тимошенко час від часу виникають суперечки, так, наприклад, пан Турчинову Турчину не подобається, що ви очолили одну із партій. Знаете, я считаю, сейчас подобается, не подобается. Сейчас не время э, решать э, такие технические задания. У нас есть одна общая задача. Это задача для освобождения Юлии Тимошенко. Я вспоминаю в детстве, Мы с родителями жили на Шпицбергене. Это самая крайняя северная точка. И я провалилась в трехметровый сугроб я лежала в этом сугробе, в холоде, в темноте, одна. Но вот я помню, мне было не страшно в тот момент. Потому что я знала, что будут идти шахтеры, и они меня обязательно вытянут из сугроба, согреют и отведут домой. Так и сейчас. Вот наш лидер Юлия Тимошенко должна знать, что мы едины, что все проблемы внутри себя мы решим внутри себя. И у нас есть одна задача – это сделать все, чтобы она быстрее была с нами и была на свободе. Все остальное – это мелочи жизни. Поэтому оппозиция сможет объединиться. Сегодня главная задача – чтобы лидеры оппозиции были на свободе, были с нами, и чтобы оппозиция объединилась еще и с обществом, с людьми, с гражданами, тогда мы будем непобедимы. В Такому разі наступне питання. Наскільки на вашу думку суспільство готове почути те, що ви говорите? Наскільки серйозними на вашу думку є протестні настрої? Адже виглядає так, що нині за жодним політиків люди не йдуть? Недовір'я колосальне. до класси, так і опозиції. Я прийшла в політику з І Хорошо пам'ятаю, коли ти береш кредит, ти цей кредит вернуть, інакше ти лишишся своєї. же і політики. Когда берут кредит доверия, нужно этот кредит отдавать. И сегодня мы должны сделать все, чтобы в политику, в наши политические силы пришли представители гражданского общества, лидеры, чтобы люди написали сами народный список тех, кому они доверяют свои представлять интересы. И я сделаю все, чтобы подписав манифест солидарности с гражданскими лидерами, эти люди получили с нашей стороны поддержку, а мы получили поддержку людей сегодня и доверие людей, и сформировать народный список, который действительно будет отвечать запросам общества, и будут люди потом отдавать кредиты, которые берут на выборах. Поэтому я уверена в том, что мы сможем и объединиться, сможем объединиться возле программы развития Украины, Экономической программы сможем сформировать правительство, новое правительство, которое сможет эту программу реализовать и докажем людям, что политики умеют отдавать кредиты доверия.